Можно посмотреть я, Знаете что? Я помню, э, очень хорошо помню. Знаете, в чем э, одна из причин увольнения целували? Не потому знает. что э, одна из причин, знаете, накапливается, одна, накапливается э, вещи, которые я воспринимаю как э, манипуляция и так далее. Сначала презентируется один проект. И, говори, и утверждается. Мы не позволим здесь, полностью бьется площадь, потому что построим. Потом проходит определенный промежуток времени, и у меня память хорошая представляется проект и говорит вот проект я говорю а как же на по поводу там второго этажа там это ну мы просмотрели это будет все-таки можно рассмотреть если этот вход сделать не таким как мы его предлагаем мы противоречим правилам то есть вы нам запрещаете экспертиза нам не Пусть, даст по я вам ничего не запрещаю я еще не говорю за вас не если еще раз например... хочу повторить мы вам ничего не запрещаем здесь в данном случае нам необходимо сделать так я еще раз хочу подчеркнуть чтобы эта площадь имела нормальный э, вид, и чтобы э, я надеюсь, что эта площадь будет стоять и еще э, наши с вами дети, и внуки будут ходить здесь. И чтобы они добрым словом воспоминали, они говорили, э, чертыхались и говорят, кто построил эту ерунду. И поэтому мне предложение. Мы сейчас приходим на городсовет, давайте посмотрим на планах на этих. Ну, я, вот, я одно могу сказать, я вам сказал такую вещь. Я четко помню одна высотность, один, потом, один этаж, потом, потом, потом второй. совершенно откуда-то вдруг появился другой этаж. На вопрос, почему оказывается... Нет, сначала первый этаж поднялся, появился, потому что там необходимо было размещать вентиляционные системы, а потом вдруг неожиданно появился второй этаж. Нам потребуется еще раз разглянуть это питание, потому что если сейчас мы побудуем тут э, стену, то відкритого пространства не буде. Дуже важливо, щоб ця площа була відкрита. Багато людей приходило на цю площу, відпочивало, і вона відповідала духу Києва, відкритого простору, гарний вид, а побудувати тут багато будівлі, які будуть приносити прибуток інвесторам. Давайте будемо розглядати, давайте будемо дивитись уважно, тому що це залишиться на багато років, на десятиліття. Тут є під землю, ходить три поверхи торгового центру і впевнений в тому, що достатньо буде для того, щоб робити бізнес. Є ресторани, є кафешки ще додаткових будівель. Питання, потрібно вони чи ні.